Продолжаем читать книжку Виктора Астафьева «Стрижонок Скрип». Мы закончили на том, что стрижата подросли, и им пора стало становиться на крыло и самим добывать себе пищу и строить свой дом. Это было радостно и жутко. Скрип помнит, как появился в норке вожак Белое Брюшко, и вместо того, чтобы дать ему мошку или капельку, он ухватил Скрипа за шиворот и поволок его из норки. Скрип упирался, пищал. Белое Брюшко не обращал внимания на писк Скрипа, подтащил его к устью норки и вытолкнул наружу. Ну что было делать Скрипу? Не падать же! Он растопырил крылья и полетел. И тут на него набросились все стрижи, старые, молодые, все-все, и погнали его от норки всей стаей навстречу ветру, навстречу ослепительному солнцу. «Скрип! Скрип!» – испуганно закричал стрижонок, захлебнувшись ветром, и увидел под собою воду. «Скрип! Скрип! А если я упаду?» – с ужасом подумал он. Но стрижи не давали ему упасть. Они гоняли его кругами над водой, над берегом, над лесом. Потом крики стрижей остались позади, свист крыльев, гомон птичьи угасли. И тут стрижонок Скрип с удивлением увидел, что он уже сам один летает над рекой. И от этого сделалось так радостно, что он взмыл высоко-высоко и крикнул оттуда солнцу, реке и всему миру «Скрип!» и закружился над рекой, над лесом, даже в облако один раз залетел, но там ему не понравилось. Темновато и одиноко. Он спикировал вниз, заскользил над водою, чуть ли не касаясь ее брюшком. А потом Скрип и сам стал помогать стрижам вытаскивать из норок маленьких стрижат, подросших. И тоже гнал их над рекой вместе со всеми стрижами и кричал «Скрип! Скрип! Держи его! Догоняй!» И ему было так весело смотреть, как метались и заполошно кричали молоденькие стрижата, обретая полет, вечный полет. Скрип много съел в этот день мошек, много выпил воды, он ел и пил жадно, потому что стрижи всегда в движении, всегда в полете, и оттого им надо все время есть, все время пить. Но день кончился, он еще раз плюхнулся белым брюшком на воду, схватил капельку воды, отряхнулся и поспешил к своей норке. Но найти ее не мог, ведь снаружи-то он никогда не видел свою норку, а сейчас все норки казались ему одинаковыми. Норок много, разве их различишь? Скрип сунулся в одну норку в одну не пускают, в другую не пускают. Все стрижиные дома заняты. Что же делать? Ну, не ночевать же на берегу. На берегу страшно, в норке-то лучше. И Скрип начал делать свою норку. Он выскребал глину остренькими когтями, выклевывал ее и уносил к воде. Снова возвращался к яру, то есть к крутому берегу, и опять клевал, скреб, а в землю подался только чуть-чуть, норку прорыл. Так тяжело работать. Устал Скрип, есть захотел и решил, что такой норки ему вполне хватит, такой коротенькой. Он немного подкормился над рекой и завалился спать в свою совсем еще неглубокую норку. Неподалеку рыбачили мальчишки. Они пришли к стрижиному яру. Один мальчишка засунул руку в норку и вынул Скрипа. Что только пережил Скрип, пока его держали в руках и поглаживали, как ему казалось, громадными пальцами. Но ничего, попались ребятишки хорошие, выпустили Скрипа. Он полетел над рекой и со страху крикнул «Тиу!», и все стрижи высыпали из норок. Глядят, никого нет. Тиу у них же это знак, сигнал опасности. Вот, а никого нет, и чуть было не побили стрижи Скрипа. Но пожалели, мол, молодой еще. Тут понял Скрип, что в маленькой норке не житье, и принялся снова работать. Он так много раз подлетал к своей норке, чтобы унести подальше глину. Так пробивался вглубь яра, что норку эту отличал уже ото всех других норок. Как-то опять пришли мальчишки, засунули руку, чтобы вытащить Скрипа, а достать не могут. Так далеко он закопался. Скрип вертел головою и, должно быть, насмешливо думал: «Шалишь, братцы, мальчишки, и вообще совесть надо иметь руки сюда просовывать».
хорошо, спокойно жилось в своей норке. Теперь Скрип наедался и напивался досыта, и сделался стремительным и сильным. Но вот от чего-то сделались беспокойными стрижи. Они почти не находились в норках, они все время летали, кружились, лепились на проводах, часами сидели молча, прижавшись один к одному, а потом с визгом рассыпались в разные стороны, присаживались к осенним лужам, заботливо клевали глину и снова сбивались в стаи, и снова тревожно кружились. Эта тревога передалась и Скрипу. Он стал ждать, сам не зная чего, и в конце августа на рассвете вдруг услышал призывный голос вожака «Белое брюшко». «Тиу!» — крикнул вожак. В голосе его на этот раз не было угрозы. Он звал в отлет. Взмыл Скрип и видит, все небо клубится, тучи стрижей летят к горизонту. «Тиу!» — звал вожак, и стайка Скрипа помчалась вдаль, смешиваясь с другими стаями стрижей. Было так много их, что они заслонили почти собой разгорающуюся в небе зарю. «Скрип! Скрип!» – тревожно и тоскливо кричали стрижи, прощаясь до следующего лета с родным краем. «Скрип! До свидания!» – крикнул и стрижонок Скрип и помчался за леса, за горы, за край земли. «До свидания, Скрип! До свидания! Прилетай в свою норку!» – кричали вслед Скрипу мальчишки-рыбаки. Стрижи улетают в одну ночь и уносят с собою лето. Прилетают они тоже в одну ночь и приносят с собою лето. Скучно без стрижей на реке, чего-то не хватает. Где ты, маленький Скрип? В каких краях, в каких странах? Возвращайся скорее, приноси нам на крыльях лето. Вот такая хорошая сказка.